Слово предоставляется президенту Кыргызской республики, уважаемому Садыр Нургаджаевичу Джабарову. Пожалуйста. Уважаемый Шавкат Миромонович, уважаемые главы государств стран Центральной Азии, уважаемый господин Кошта, уважаемая госпожа фон дер Ляйен, дамы и господа, прежде всего позвольте выразить искреннюю признательность уважаемому Шавкату Миромоновичу Мирзиёеву, президенту Республики Узбекистан, за радушное гостеприимство и организацию этой встречи на самом высоком уровне. Сегодняшний саммит – свидетельство динамично развивающегося сотрудничества между Центральной Азией и Европейским Союзом. Уважаемые коллеги, дамы и господа, углубление взаимовыгодного сотрудничества с ближайшими соседями является одним из главных приоритетов внешней политики Кыргызстана. Тесное взаимодействие стран Центральной Азии играет ключевую роль в обеспечении безопасности и устойчивого развития региона. В 2022 году мы подписали историческое соглашение с Узбекистаном о юридическом оформлении государственной границы. Теперь мы полностью согласовали протяженность 1000 километров кыргызско-таджикской границы. В ходе недавнего исторического визита президента Таджикистана Эмомали Шариповича в Бишкек заключен договор о государственной границе, ратифицированный 25 марта текущего года. Это важное событие было воспринято с большим воодушевлением как народами Кыргызстана и Таджикистана, так и широким международным сообществом, символизируя новый этап в развитии двусторонних отношений, основанный на взаимном доверии, уважении и стремлении к мирному сосуществованию. В продолжение укрепления мер по обеспечению мира и стабильности в нашем регионе 31 марта состоялась трехсторонняя встреча президентов Кыргызстана, Таджикистана и Узбекистана. В рамках мероприятия был подписан трехсторонний договор о точке стыка государственных границ трех стран. Безусловно, окончательное решение вопросов юридического оформления государственной границы является одним из ключевых факторов стабильности, безопасности и устойчивого развития во всем регионе Центральной Азии. Дамы и господа, приятно отметить, что торгово-экономические связи между странами Центральной Азии и Европейским Союзом демонстрируют уверенный рост. За последние 4 года товарооборот Кыргызстана со странами Европейского Союза увеличился в 2,4 раза, в том числе импорт в 2,6 раза, экспорт в 1,5 раза. Такие успехи стали возможны благодаря открытости рынков и инициативе всеобщей системы преференций плюс, которая обеспечивает доступ товаров из Кыргызстана на рынки 27 стран-членов Евросоюза. Инвестиционное сотрудничество – ключевая сфера, в которой мы видим огромный потенциал. Стратегическое географическое положение страны и растущий транзитный потенциал открывают широкие перспективы для торговли и инвестиций. Сегодня в Кыргызстане реализуются крупные проекты в области энергетики, инфраструктуры, промышленности, сельского хозяйства и туризма. Мы приглашаем европейский бизнес принять активное участие в этих проектах на взаимовыгодной основе. Во-первых, мы предлагаем европейским партнерам подключиться к масштабным проектам в сфере гидроэнергетики, осуществляемым в Кыргызстане. Наша страна обладает огромным гидроэнергетическим потенциалом, оцениваемым примерно в 142 миллиарда киловатт-часов в год, который сегодня используется лишь на 15%. Особое место в наших планах занимает флагманский проект Камбаратинский ГЭС-1. Мы уже приступили к строительству этой крупной гидроэлектростанции с проектной мощностью 1860 мегаватт и прогнозируемой выработкой 5,6 миллиардов киловатт-час в год. Данный проект реализуется совместно с нашими соседями Казахстаном и Узбекистаном. Хочу отметить, что реализация Камбаратинский ГЭС-1 проходит при участии международных партнеров и доноров, в том числе со стороны Европейского Союза. В состав созданного Координационного комитета доноров вошли ключевые финансовые институты, Всемирный банк, Азиатский банк развития
Исламский банк развития, а также Европейский инвестиционный банк и Европейский банк реконструкции и развития. Во-вторых, мы заинтересованы в расширении сотрудничества с Европейским Союзом в области возобновляемой энергетики и энергоэффективных технологий. За прошедший год мы ввели в строй 18 малых гидроэлектростанций, а в текущем году строим еще 15 таких объектов. Параллельно мы запустили проекты солнечной энергетики совокупной мощностью свыше 400 мегаватт. В условиях глобальных климатических изменений переход к зеленой экономике и развитие возобновляемых источников энергии – наш безальтернативный путь к устойчивому развитию. В-третьих, мы поддерживаем взаимовыгодное межрегиональное сотрудничество в сфере развития инфраструктуры и создания современных транспортных коридоров. Проект железной дороги Китай-Кыргызстан-Узбекистан свяжет Азию и Европу кратчайшим путем через нашу региональную транспортную сеть. Его реализация придаст мощный импульс развитию трансконтинентальной торговли. Мы приветствуем инициативу Европейского Союза инвестировать средства в развитие устойчивой транспортной взаимосвязанности в Центральной Азии на общую сумму в 10 миллиардов евро.